Добрый день! Сегодня мы хотим вам продемонстрировать нож компании Victorinox. Модель называется 1.3613.3R. Нож Victorinox Swiss Army Kemper черного цвета. Значит, комплектация идет нож, упаковка и паспортное изделие. В паспорте показано, как пользоваться консервным ключом, мыть и смазывать сам нож. Так, приступим к просмотру самого ножа. Значит, многие спросят, в чем разница между моделями 1.3613.3 и 1.3613.3R. Разница идет в эмблеме. Без R она идет просто рисованная, а с R она идет выдавленная и вставлена металлическая оправа. Значит, в самом ноже присутствует большое лезвие, также присутствует малое лезвие, пила по дереву, данный инструмент идет как открывачка для бутылок, большая плоская отвертка и приспособление для снятия изоляции с проводов. Данное приспособление идет как консервный ключ, нож и малая плоская отвертка. Также в ноже присутствует пинцет, зубочистка и кольцо для того, чтобы вы могли повесить данный нож или же на ключи, или же на цепочку, чтобы не потерять. Купить такой нож вы можете у нас в интернет-магазине filingan.com.ua. Спасибо вам большое за внимание. До свидания.